Ты туда, ехать, ты с воздуха никуда, в твою с в твою доброе утро. 28 октября, очередная суббота. И только что, включая телефон, сообразил, что 29 октября это мой первый день, когда я разослал ссылку о том, что есть канал. Поэтому можно считать сегодня годовщина. И я почти что на том же самом месте, как и в прошлом. Только я начинал первое видео ну, о том, что я канал создал, рассказал, о том, что рассылку уже разослал, сказал, на западном стенке хребта каскадных гор наших. А сейчас я переехал через перевал на восточный. Что вам сказать? Первый перевал, который Маунт Тайгер, гора Тигр. Там у меня показывал китайский градусник минус 5 по Цельсию. Мне уже было стрёмненько. Но когда я приехал в этот большой перевал знакомый знакомый пас. Я не знаю, как это ну, по названию какого-то индейской индейского племени. А, здесь китайский градусник показывал минус 9 по Цельсию. Я сейчас свернул в сторону от большой, с большой дороги, грубо говоря, выезжая на точку старта. Решил посетить озеро. Я был на возле этого озера, ну, наверное, раз 5-8 в жизни. Но ни разу не проехал вокруг него. А, по карте там и дорог-то и нет, чтобы вокруг него проехать. Но я попробую хоть какую-то часть крутануться. В общем, вчера вечером решил сделать такую вылазку. По старым местам, но новыми тут тропами. Вот так вот. В общем, 28 октября, суббота. Здесь холодно. Вы видите пар, да. На меня смотрят все как на придурка. Но я к этому уже привык. Те, кто меня близко знают, поймут. А те, кто не знает, ну поверьте, я нормальный. Вот такие вот дела. Все, если выложу это видео, значит, что-то нас снимал. И всем приятного просмотра. Все, всех люблю, обнимаю. Хорошего времени. Подтверждение, что я нормальный. Это лед. Но я в зимнем прикиде. Все хорошо. На скорости, правда, кончики пальцев мерзнут. А так все в порядке. Это я. Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. Сто років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі, кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таранка, походи у ларьок з пошмаканим рубльом. Давай повернемося по своє місто, з якого втікнути так хотіли, Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаєм старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадає всіх друганівших, які тоді занадто швидко жили. Як вода, і способу, інакшого ми поки що не знаємо. І набагато тих шеп тече життя ріка, якщо ти свого друга часто зустрічаєш, не бери свій мобіль, а краще два пила, а потім зайшлимо за добавкою гінця. Дружба це тоді, коли сльози у мужчини. Дружба це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемося у своє місто. Охінно ти так хотіли, давай одягнемо потерті джінце, яке у школу нас не пустили, давай послухає старі касети, які лишити і люби не вчили, бо іменах згадає всі друганівши, які б тоді занадто швидко жили, давай повернемося у своє місто. O maior que é poder de dizer еще есть еще пути? Капец! Она <laughs> <laughs> а бы когда спуститься камера наверняка не передает. те он которые тут есть. Кайфово. Ого. Вот это угол до подъема сейчас не такой. Пробуй. Опа. Даже не представляю, как его можно катить. Оп, оп, оп.

Иди. продолжаю. Не совсем еще потеплело. Короче, как я сюда докатился, вы уже видели. Дорога назад, та, по которой я спускался, вообще нереально. Я никогда в жизни не подымусь туда на своем тяжелом моцике. Поэтому мне нужны варианты и альтернативы. Учитывая того, что озеро обмелело, кое-где подсохло, надо будет ездить искать другие тропы. И когда я приехал на берег озера, я увидел одну историю. Не историю, а одну ситуацию. Я попробую вам ее снять, но это будет против солнца. Но хочется верить, что вы увидите. Вон мой моцик. Я оттуда приехал, это вы видели. Вот это вот здесь, вот везде все время вода. Сейчас озеро вообще там внизу, далеко-далеко. Я, короче, гулял, гулял, настраивал себя на хорошие мысли. И если вы увидите, вон с той стороны озера, вот там вот, есть машины. Какие-то там джипики. И я так понимаю, если они смогли с той стороны к озеру заехать. Вот это они, что ли? Где они там? Походу, вот это. Да, вон они там где-то катаются если они смогли заехать то тогда получается если я вот там где-то как-то вокруг этого озера найду к ним тропу то уже от них 100% я где-то выеду но других вариантов у меня нет буду действовать именно так уже, уже снег лежит уже все хорошо все до следующей встречи За кроком комусь вилазить боком, рік за роком, вихований вовком, крок за кроком, ти кажеш це жорстоко, а я так звик жити око за око. Крок! Моя пустеля небезпечна, бо в ній скорпіони, і зліва тут хижі, і справа не в їжі, Тут ігри голодні, і страви холодні. Ти ти минуло просто, і минуле тебе не забула, Згадати було часов досте. Боже, молюся тобі, я не хочу робити їм боляче, боляче. Та очі мислився, налилися кров'ю від запаху здобичі. Капец. Стою на брюхе. Надо как-то вылазить. Я даже не представляю как. Так. Только ложить получается.